Хорошо. Тогда будем начинать наше обучение. О чем же мы сегодня хотим поговорить с вами? Сегодня наше обучение для тех людей, кто хочет быстрого роста в нашей компании. Интригующе, правда? Кто может хотеть быстрого роста? Кто хочет, планирует приложить максимум усилий сегодня, именно сегодня, чтобы через полгода, а то и намного раньше, плотной работы выйти на высокий статус в компании. И что самое немаловажное, все мы хотим получать хороший доход, правда? Напишите в чате, какие варианты поиска новых консультантов вы знаете, но варианты не в интернете, а офлайн, то есть на земле. Какие же вам известны новые, не новые, а давно забытые старые методы поиска новых консультантов? Дайте обратную связь. Правильно. Соцопрос, рекомендации. Что у нас еще есть? Списки знакомых. Правильно, правильно. Промо-стойка. Замечательно. Вижу, знакомы вы с этими методами. Флешмоб. Все хорошо перечислили. Молодцы. Правильно. У нас есть замечательные методы. Давайте немного теперь, зная мы эти методы, немного отступим от этих методов. Давайте немного поговорим сейчас и задумаемся, почему мы зачастую, вот зная все вот эти вот методы, зная все вот это вот, что нам делать, мы зачастую сидим просто на одном уровне, на месте одном, не растем, не покоряем наши ступеньки нашего маркетинг-плана в компании. А то и вообще можем, допустим, как-то падать, наш групповой товарооборот может там где-то падать. Давайте вот в этом мы как-то немножко разберемся. Посмотрев как бы статистику поиска новичков, уже давно я пришла к такому выводу, что рост наш зависит от 3 составляющих в компании. Первая составляющая – это новые консультанты, конечно же. Подписав в компанию 3-4 человека за все время действия каталога, мы, я думаю, в любом случае не придем к хорошему результату. Но никак. Бабулю свою жадную подсадила. Так, давайте немножко отвлеклась на ваши комментарии. Смотрите, 4 человека, подписавшись из них, допустим, мы подписали 4 человека в компанию. 2 из этих 4 человек сделали нам заказы. Такие хорошие, добросовестные консультанты сделали заказы. А из тех, кто уже ранее был подписан в вашу структуру, 2 консультанта в этот же период заказы не сделали. Будете ли вы расти? Вот скажите, 2 сделали, 2 не сделали. Нет, конечно, потому что 2 человека сделали эти заказы, а 2 человека ранее подписанных не сделали. И что получается? Вы будете топтаться на одном месте. То есть кого-то привели, а кто-то заказы не делает. Вот. И все эти, получается, в этом случае 3-4 консультанта не делают заказы, которые подписались. Допустим, даже более 3-4 консультантов, тех, которые уже ранее подписаны у вас в структуре, не будут делать заказы. А те 2 новичка только будут делать заказы. То и того хуже, ваш товарооборот будет падать, падать и падать. И что же нам делать? Смотрите, в начале вашего пути в компанию, вашего роста, вам надо большое количество новых консультантов. Чем больше за период действия каталога вы найдете новичков, тем лучше и быстрее будет ваш рост. Именно количество, обратите внимание, не 3-4 человечка, а минимум 30-40. Это минимум должен быть. А вот когда вы уже выйдете на хороший уровень по доходам,
на тот доход, который вас уже действительно будет устраивать, тогда вы можете уже больше обращать внимание на качество подписанных вами людей. В общем, здесь понятно, да, чем больше вы приведете в компанию новичков, тем больше у вас будет доход, рост, соответственно, товарооборот в вашей структуре. Поставьте себе цель каждый день находить по одному человеку, то есть просто по одному человечку. За период действия каталога у вас уже будет 21 новый консультант. Один – это минимум. Конечно, лучше находить 2-3, но начните хотя бы с цели одного. Где их взять? Ну, мы сейчас разберемся, где их взять, Надежда. Поверьте, вот эта цель по одному хотя бы новому консультанту в любом случае работает. Где взять, мы сейчас будем разбираться. Смотрите, 21 человек, который у вас появляется минимум, останутся с вами. Из них останутся с вами люди, которые будут с вами работать всегда. То есть из этого 21 человека в любом случае третья часть консультантов останется с вами. То есть мы понимаем, что для того, чтобы нам расти, нам нужно большое количество новых консультантов. Хорошо, с этим мы разобрались. Но кто-то скажет из вас, вот я, допустим, много рекрутирую, да, я привожу много людей в компанию, у меня большое количество новых консультантов, есть такие, да, у кого большое количество новых консультантов, но все равно роста такого вот реактивного нет. Скажите, есть такие вот люди, которые вот работают, новых консультантов приводят, а роста большого нет? Нет, это замечательно. Вот второе, о чем я хочу поговорить и рассказать вам, это работа со структурой. Вот, есть такие люди, значит, тоже полезно, что я сейчас расскажу. Это работа со структурой. Смотрите, значит, вы хорошо рекрутируете, но не умеете достаточно хорошо работать со структурой. И вот обратите на это внимание, ищите ошибки в своей работе. То есть анализируйте то, что вы делаете так и что вы делаете не так. Проводите анализ своих действий. Чаще звоните своему наставнику, советуйтесь. И посмотрите обучение, как же работать со структурой. И просто учитесь правильно отрабатывать новых консультантов и уже всю вашу структуру. Если у вас есть лидеры, нельзя забывать и о них. И еще не забывайте о хорошем методе построения структуры. То есть это о нашей веточке, то есть о наших веточках, которые мы строим в глубину. Когда вы вместе с лидером строите ветку в глубину, это шикарный метод, это командный метод, это быстрый заказ, быстрый результат, быстрый рост, это выявление новых бизнес-партнеров в этой ветке. Посмотрите видео, оно у нас есть, про построение 72 часа, вот веточка в глубине построения. Каждый, кто работает по этому методу, рост уже гораздо быстрее идет у людей. Ну, на этом останавливаться долго не буду. Видео есть, смотрите, учитесь, работайте по этому методу. Рост колоссальный. То есть, проверено уже многими и многими людьми. Вот. И, конечно же, третье. Третье у нас это обучение. Третья составляющая, которой зависит ваш быстрый рост, это же, конечно, обучение. Вы посещаете... Как вы посещаете вот наши вебинары, проходите уроки. В общем, от вашего обучения тоже зависит ваш рост. Знаете, когда случается такое вот, приходит в команду человек, немного слышал где-то что-то о сетевом маркетинге, там краем уха где-то слышал человек и считает, что он уже все знает. То есть, такие люди у меня тоже были. Когда речь заходит о посещении какого-то очередного вебинара или прохождении уроков, он говорит, я уже что мне там слышать нового, я уже и так все для себя знаю. Естественно, человек особо не посещает, его люди, как правило, следуют такому же
отношению к обучению, как и их наставник. Человек пропускает там один, второй, третий вебинар. Ну, потом вдруг человек обнаруживает, что другие новички, которые пришли вместе с ним в компанию, опережают его по росту, что они более жизнерадостны, более целеустремленные, более там какие-то замотивированные. Они как бы вот, ну, открыты каким-то новым званием. И за счет вот этой вот энергии, которая у людей постоянно Надежда мои советы записывает. Записывай, Надежда, молодец, умничка. Так, увлекают за собой свою структуру вот эти вот замечательные люди, которые посещают наше обучение. Вот, жизнь наша не стоит на месте. Согласны вы со мной, правда? Всегда жизнь движется. Каждую минуту она движется. Вот и методы работы у нас становятся все более совершенны. Тем более, что в нашем бизнесе все шире применяется вот интернет, какие-то ресурсы. Вот. И поэтому MLM-бизнес, наш MLM-бизнес дает возможность каждому человеку подниматься по карьерной лестнице. И скорость этого подъема вот, зависеть будет только от самого человека и от того, насколько адекватно он воспринимает необходимость нашего обучения. Поверьте, если хотите растянуть свой рост, то есть если не хотите растянуть, можете, конечно, растягивать, но если вы не хотите растянуть свой рост в компании на долгие годы, а там вот где-нибудь за полгода, даже вот поменьше, плотной такой вот работы, сделать хороший рывок и обеспечить себе хороший доход, независимость и собственный шикарный бизнес, бизнес, который будет лично ваш, и вы будете руководить им без начальников, без будильников, с отпуском когда захотите, не подстраивать. Вот эти вот все три метода, вот наши вот плотно просто обучение, новые консультанты и работа со структурой, это просто, ну, костяк. Вот. Хочу еще отметить, что наш бизнес в компании Faberlic, он не зависит от теперешнего кризиса в стране. Вы сами видите, как развивается компания, какими она вообще быстрыми шагами идет вперед. То есть наша компания уже опередила все сетевые компании, которые можно только опередить. Поэтому вам просто нужно только пользоваться тем, что дает наша компания. Вот, мы с вами разобрали 3 пункта, почему же ваш рост стал на месте. Да? И повторю, либо нет новичков большого количества у вас, нету хорошего рекрутинга, либо не работаете вы как положено с уже имеющейся вами структурой, с вашими новичками. И третье, либо недостаточно обучаетесь, то есть или обучаете своих новичков. Они должны делать то же, что делаете вы, то есть полностью вас дублицировать. Любимая фраза, да, Faberlic рулит, да, Инна. Замечательно, принимайте к сведению все вот эти вот 3 подпунктика и плотно по ним работайте. И в любом случае будет все замечательно. Далее, теперь, естественно, подойдем к нашим методам, где же нам искать на Земле, каким же нам образом можно найти себе новых партнеров и расширить нашу структуру. Думаю, каждый из нас хочет иметь стабильный доход, огромную структуру и стабильный бизнес, пассивный доход. Все вот это хотим мы иметь. И первый способ это у нас будут объявления. Немножко забыла я про флаг.
слайды. Анне надо зайти, перезайти в комнату. Перезашла, есть, все замечательно. Хорошо, значит, продолжаем дальше. Вот, способ, конечно, замечательный. Звук есть? Хорошо, девочки. Значит, встретиться не можете с человеком, допустим. Вообще встреча важна, но если, допустим, понимаю, я все заняты, у всех свои дела какие-то, встретиться с человеком не можете, значит, этого человека можно найти в соцсетях и отправить всю информацию на электронную почту, в Одноклассниках, в Фейсбуке, ВКонтакте, где что именно писать в объявлениях. Тоже вот это пройдем. Когда я начинала строить бизнес, у нас уроки, конечно же, были не такие шикарные. Сейчас и записи, и видео, и все такое. Сейчас у нас наш бизнес разложен по полочкам, поэтому каждому человеку можно дать всю интересующую его информацию. То есть материал на конкретную тему нашего раздела в бизнесе нашем все есть. Спасибо, конечно, огромное нашей команде, нашим директорам. Вот, огромное спасибо нашей команде. Поставьте плюсики, кто работает по этому способу поиска консультантов. Кто-нибудь хотя бы раз, хотя бы клеил вот объявление, ходил. Был ли у кого-то задействован такой способ поиска новых консультантов? Хотелось бы знать. Конечно, Елена. Барановичи рулят, да. Мы все Барановичи заклеили за отдельную плату. Нет, замечательно. Вот у кого-то не было, поэтому расскажу, будет интересно. Вот, поклеили вы объявление, да? Поклеили, вот вечером вышли, побежали. Часика два у вас займет, естественно, расклейка объявлений, но это замечательно, потому что и подышите свежим воздухом, и погуляете по вечернему там городу, допустим, и заодно расклеите объявление, то есть с толком для вашего бизнеса. Вот. И мой совет — расклеивать объявления на подъездах. То есть я выхожу, выбираю определенный район в своем городе и каждый вот домик рядом расклеиваю объявление, чтобы никуда далеко не ездить, не тратить попусту время. Вот. Расклеили вы эти объявления. Текст, конечно, примерно есть, но я его лето взяла. То есть я его не переделывала. То, что у нас было летом, вот, то я и как бы закинула сюда. То есть я не пишу на тексте то, что это Faberlic. Потому что когда пишешь Faberlic, сразу какое-то вот у людей подозрение, что это только одна косметика. То есть старые какие-то стереотипы в голове постоянно вот возникают, и люди начинают думать, зачем мне эта косметика. Нужно писать дополнительный заработок, чтобы люди понимали, что тут не только косметика, а тут можно и замечательно зарабатывать. Вот. И текст объявления может быть разным, может быть для студентов, там, мамочек в декрете. То есть все, что можно придумать, ваша как бы фантазия, тут пожалуйста. Вот. Только пишите, что это дополнительный доход, либо дополнительный заработок. Вот. Не пишите сразу, что это компания Faberlic. А вот когда уже вам будут звонить, допустим, тогда уже человеку и говорите, что это компания Faberlic. Вот. Но у нас есть много возможностей других. Не только пользоваться продукцией, но у нас есть и бизнес в компании. И человек говорит, там, допустим, а что же вот надо делать в вашей компании, чтобы там какой-то бизнес, да, человеку уж неизвестно это все. Тогда вы ему поясняете, что по телефону вы не сможете донести всю информацию, то есть чтобы человек сразу не подумал, что то есть по телефону это сложно все рассказать. Поэтому вам нужно с ним либо встретиться,
либо опять же найти его в этих соцсетях. То есть и там же донести ему информацию. В соцсетях, когда узнаешь, что это Фаберлик, оказывается, многие боятся. Ну, многие отказываются, мы же выбираем тех, кому надо. Если человеку в любом случае, если вы его заманите на встречу или в интернет, ему же все равно нужно знать, какая это компания, потому что зачастую спрашивают люди, что это за компания, что нужно делать, вам хотя бы пару слов нужно рассказать, чтобы потом человека куда-то пригласить. Далее, пойдем далее. Хочу сказать, что, конечно, в интернете, конечно, хорошо с людьми общаться, тоже замечательно, вот, но хочу заострить внимание, что нужны, конечно, и личные встречи. Допустим, если вы по вот этому вот звонку человека по объявлению как бы попросите прийти на личную встречу, и он согласится, это тоже замечательно. То есть вы встречаетесь с человеком, неважно где там, в кафе, в парке, там, может быть, где-то на скамейке, или где-то в офисе, или где-то еще где. И он тогда уже вас серьезнее воспринимает изначально. Вы уже входите к нему в доверие, к этому человеку. Большинство людей, с которыми вот я проводила встречи, остались со мной до сих пор. Пускай, допустим, некоторые там не построили бизнес в компании. Конечно, есть люди, которые и построили бизнес, есть, которые просто остались потребителями. Потому что встречи с людьми – это ваша стабильная структура и будущие лидеры. То есть встречи проводить очень важно. Не ленитесь, если есть возможность, то обязательно проводите встречи с вашими будущими партнерами. Вот, с текстом мы разобрались. Такое вот еще креативное у нас объявление. А где вы проводите встречи? Встречи, знаете, проводила в кафе, ездила. Я была, вот Кристина была со мной на встрече, вот мой бизнес-партнер был со мной на встрече, и вот до сих пор со мной человечек. Проводила встречи, я даже ездила в Ляховичи проводить, то есть я сама живу в Барановичах, ездила когда-то, когда еще сразу пришла в компанию, ездила в Ляховичи, вот клеила объявления. В одни выходные, в следующие выходные я ездила и проводила с людьми встречи. По телефону им назначала, допустим, время какое-то, где они могут меня найти, вот, и собирала людей, проводила встречи. Просто в кафе приходила, брала себе там кружечку чая, так вот, без сахара, и все, и пила эту кружечку чая, сидела, ждала людей. Брала с собой наши, естественно, каталоги, листовочки какие-то, ежедневник брала, листик с ручкой и, естественно, проводила, писала, рисовала им, ну, что, возможно, вообще извлечь от нашей компании. То есть какие выгоды, какие люди могут варианты сотрудничества иметь с нашей компанией. Вот таким вот образом проводила встречи и в Барановичах, и в Барановичах иногда и на офисе у Натальи проводила встречи, иногда проводила в кафе. Вот с Кристиной, допустим, мы вообще в банке встречу провели. Просто шел дождь, как бы мы не знали вообще, где, допустим, нам встретиться. Мы просто договорились в банке, пришли, просто за столик сели и поговорили. И вот личные встречи очень важны, очень. Поэтому, девочки, обязательно и мальчики, проводите личные встречи. Это, ну, реально стабильные ваши партнеры. Потому что человек, ну, когда лично с человеком общается, это гораздо лучше, чем по интернету. Виктория. Я со своими лидерами проводила встречи, кроме одного. Вот, замечательно, девочки. Конечно, встречи это важное очень. Далее мы переходим ко второму способу поиска. Это у нас соцопросы, флеш-мобы. Ну, у нас сейчас, конечно же, весна, это время обновления, развития, это расцветают цветочки.
Думаю, все из вас знают, что такое соцопрос и флешмоб. Кто не знает, значит, буду рассказывать, что это такое. Каждую весну мы по традиции с нашей командой всегда вот выходим на такие флешмобы. Значит, у нас от компании есть такие шарики замечательные, мы их надуваем, мы делаем листовки. У нас есть всегда наборы какие-то для флешмоба, в любом случае, я думаю, в промо-акциях вы что-нибудь да увидите. Вот, и вот такой вот дружной командой мы выходим в город. Замечательный способ тоже для рекрутинга, потому что идешь в город, даешь, вот, допустим, какому-то ребеночку шарик, ребенок, естественно, с мамой, мама улыбается, ребенок довольный, мамы спрашиваешь про Фаберлик, слышали вы когда-нибудь? Ну да, вот слышала. Все, даем шарик ребенку, с мамой телефон и пошли дальше. То есть таким вот быстрым способом можно насобирать много-много контактов у людей. Плюс еще как бы праздник нести в город. Да, было вообще круто, замечательно, когда мы вот всей командой так выходили в город. То есть люди действительно видели, что у нас в городе есть такая компания, как Фаберлик. Это у нас было в позапрошлом году, вот этот у нас флешмоб сейчас, вот мы вот с девочками, это был в прошлом году. Я думаю, и сейчас мы что-нибудь допридумаем. То есть все, кто в Барановичах, соберемся и проведем вот такой вот классный наш флешмоб. Вот. И также, я думаю, если у кого-то в городе, там, где он живет, есть какие-то консультанты такие, которые заинтересованы этим бизнесом, то, я думаю, также можно собраться, даже не обязательно огромной командой, можно там 2, 3, 4, там, ну, хотя бы там человечка 3, я думаю, собраться и также выйти вот в город, походить, вот шариков этих понадувать, набрать. Люди вообще как бы замечательно реагируют, праздник даришь и себе, и людям. Так что дерзайте. Далее, что мы делаем далее? Думаю, все узнали нашу Снежану на фотографии. Вот, хочу рассказать вам про соцопрос. Раздавать, конечно, листовки и проводить соцопрос можно одному. То есть тут уже не надо большое количество людей, можно выйти в город вообще одному. Поставьте плюсики, кто вот проводил хоть раз соцопрос. То есть кто вот выходил в город один и проводил, или не один, или с кем-то там проводил соцопрос. Вот замечательно, Ольга, Инна, Анна. Да, с Надеждой мы тоже не раз проходили этот соцопрос. Как же мы проводим соцопрос? Замечательно. Выходили, конечно, выходили. Немного разберем. Так, делаем мы листовочки. Как же мы эти листовочки делаем? У нас есть старые каталоги. Вот, старые каталоги, чтобы не пропадали даром, где-то там у вас пооставались, да, они вот валяются где-то в уголке. Чтобы они не пропадали, мы вырываем там 4-5 страничек с каталога. Сейчас, конечно, раньше были они похудее, наши каталоги, мы вырывали, не надо было там ничего обрезать, сейчас уже толстые, поэтому можно там край подровнять, вот, и прикрепляем туда какую-то листовку с текстом приглашения в Фаберлик. То есть текст может быть абсолютно любой. Тот текст, который вы там делаете рассылки, любой текст написали, берем какую-нибудь папочку, ручку, эти листовки и выходим в город. Вот. Желательно туда, где много народу. То есть начинаем подходить к людям с улыбкой на лице, естественно, и задавать коротенькие такие вопросы. Можно заодно там людям и комплимент делать, да, там подходить к человеку и говорить там, как вы сегодня замечательно выглядите. Вопросы, конечно, должны быть короткими, так как все в городе обычно куда-то спешат. То есть в городе, я думаю, вы мало найдете людей, которые будут там вот какой-то рабочий день очень там ходить повольно. Мы как-то на соцопросе всем, кто оставлял данные на регистрацию, дарили конверт, сюрприз, где находились листовочки, каталог, промежек, парфюм, масочка. Да, было классно. Тоже хороший совет. От Надежды.
Поэтому такие вот, допустим, примеры. Встречаете вы человечка в городе, подходите к нему и задаете красненький какой-нибудь вопрос. Знаете ли вы компанию, допустим, Faberlic? Там, пользовались ли вы продукцией компании Faberlic? Там, если, допустим, человек знает немножко, то уже идете дальше, там, как вы оцениваете качество продукции Faberlic, хотели бы вы иметь скидочку 20% на продукцию нашей компании, хотели бы вы получать подарки от компании Faberlic. Такие вот краткие вопросы. Если человек не пользовался и не знает нашей компании, дайте ему листовочку и предложите ознакомиться с нашей продукцией. То есть на пару листиков он хотя бы может рассмотреть, что у нас есть в компании. В любом случае даете листовку, можно на листовку еще нанести какой-нибудь аромат. То есть прикрепить там в виде бантика, допустим, сверху. Тогда ваша листовочка будет еще там и ароматная. Это тоже привлекает, если человеку, допустим, понравится запах, и он захочет обязательно его приобрести, то он сам вам звонить будет, а не вам надо будет номер у него брать. Далее задаете эти пару вопросов человечку и просите оставить контактные данные на, чтобы он, ну, чтобы с ним созвониться. То есть вот собирайте таким образом контактные данные. То есть человек, когда спешит, вот сколько я не была на соцопросах, когда человек спешит, он в любом случае оставит вам телефон, чтобы вы к нему не приставали со всеми этими вопросами, чтобы просто в удобное время ему с вами созвониться. Таким образом, собирайте вот эти контакты. Там, если вы вышли в город на часа полтора, контактов можно насобирать много. Час-полтора вам хватит. Вообще, как бы, думаю, контактов 10, даже 15 можно насобирать. Сложно по этому методу работать только первые пару раз. Вот, потому что, конечно, вам надо выйти из зоны вашего комфорта, подойти к человеку, что-то спросить, поэтому некоторым сложно, страшно. Мне тоже было сложно в первый раз. Ну, потом уже будет как по маслу у вас идти. И опять же, главное вот здесь вот не лениться, а просто брать идти и делать. Таким способом вот за день можно насобирать огромное количество контактов людей. Так, правильно, Марин, как по многим другим. Вот, далее пойдем. Что у нас еще есть интересного? У нас еще есть в компании промостойка. Также можно нам с ней работать. Промостойки очень легкие, такие сделаны из картона такого плотного, вот эти промостойки. Продаются в компании, можно купить. Вот вы видите на слайде, как работают наши девочки, Снежана и Татьяна. Думаю, многие знают их. Ложите на эту промостойку, там новые, старые каталоги, ставите там какие-то ароматы, ложите блоттеры, листовочки. Такой соцопрос лучше проводить вдвоем, естественно. Потому что уже одному, конечно, будет сложновато. Так как одна, вот, допустим, девочка стоит за промостойкой, а уже вторая, кто-то кто-то там ходит, она приглашает, вот, допустим, подойдите там, понюхайте наши ароматы, посмотрите, что у нас там есть. Плюс, допустим, какую-то листовочку можно человеку подойти дать, если человек, допустим, там не хочет сильно там сотрудничать сразу. Либо если человек захочет, он может здесь же приобрести новый каталог и включиться сразу в работу. Таким образом можно проводить соцопрос вот промостойкой в нашей компании. Также лучше выбирать места, где ходят, гуляют много народу. То есть, чтобы было кого звать. А люди сами подходят. Конечно, подходят. Мы ж не один раз промостойкой стояли, возле офиса стояли, и немножко дальше там вот к рынку стояли. Подходят и сами люди, и нюхают, и интересно очень. Для ИП разрешения нужны на работу с промостойкой? Думаю, что не нужны разрешения на работу с промостойкой.
не нужны. Можно предлагать, допустим, какие-то ароматы нюхать за промостойкой нашей. Короче, тут уже как бы ваша фантазия. Вложите то, что думаете, как бы, что вам будет интереснее людям. Ну да, продавать за промостойкой нельзя. Мы же рекламируем продукцию, мы не продаем, поэтому в любом случае разрешение не нужно. Тем более промостойка легкая, ее можно носить куда угодно. Вот. По этой промостойке тоже понятно. То есть собираем данные людей и рассказываем вот о нашей вот обязательно те же самые контактные данные, как на соцопросе, только уже за промостойкой. И рассказываем, конечно, человеку все то же самое, все так же доносим ту же информацию. Ну, еще один следующий способ, очень интересный способ привлечения новых консультантов, хочу вам рассказать, это списки знакомых. То есть либо холодные, либо теплые контакты, то есть смотря каких знакомых, либо ваших знакомых, либо знакомых по рекомендации, то есть либо знакомых ваших каких-то знакомых, либо ваших консультантов. Вот, кто работал по такому методу? Поставьте плюсики по спискам знакомых, кто у нас работал. По этому методу я начинала работу в компании. Скажу честно, было мне страшновато, не умела я работать с чужими людьми. Итак, разберемся, что же это за метод. Смотрите, те консультанты, что уже зарегистрированы у вас в структуре, могут дать вам списки своих знакомых, то есть номера телефонов. Вот, кому-то очень нравится. Правильно, нужно вот каждый способ испробовать, чтобы знать, что вам наибольше всего понравится. Правильно, Марина? Вот, каким способом можно вообще насобирать много списков знакомых? У вас вот эти вот консультанты, они, естественно, есть какой-то лидерский чат, где-то у вас там, допустим, пару каких-то лидеров есть, где-то у вас есть потребители, то есть те люди, которые вот пользуются продукцией, которые не занимаются бизнесом. Естественно, им нравятся подарки. Вот, пишите в чат, что на большее количество человек, то есть списки знакомых, пишите, что вот, допустим, за такой-то подарок, кто напишет большее количество вот своих знакомых, списочек не даст номерами телефонов, я даю такой-то подарок. Там, вот будет за большее количество, ну, список с большим количеством людей. Вот, у меня девочки писали там, допустим, по 40-50 человек. Что же с ними делать? Давайте разберемся. Садитесь дома, поуютнее, ложите перед глазами текст. Текст может быть вот такой. Вот сейчас, думаю, видите все вы, да? Здравствуйте, вот. Читать уже полностью не буду текст, кому нужно будет, тот прочитает. Вот, то есть текст похож в любом случае на какие-то рассылки, которые мы делаем в соцсетях. Но уже просто этот текст доносите человеку по телефону. Вот, ложим перед глазами этот текст, если это первый раз, конечно, чтобы не сбиваться и людям донести информацию. Также будет, конечно, первый раз, пару раз некомфортно. То есть звонить чужим людям не все умеют и не всем комфортно. Но потом у вас все будет получаться наилучшим образом. Текст вы потом будете уже как бы знать наизусть, потому что в дальнейшем вы можете делать какие-либо дела по дому, там, разговаривать с людьми, ходить в наушниках, допустим, одеть наушники и вот так вот таким вот способом обзванивать людей, рассказывать вот им, записывать там какие-то вот адреса, контактные данные. Вот. Итак,
Дорогие мои партнеры, коллеги, давайте подведем наш итог обучения. Тоже я хотела вам донести вот этой вот информации, то есть вот этими всеми способами поиска новых консультантов. Вот о чем вообще я хотела сказать этим всем. Может быть, кто-то уже знал эти способы, может кто-то, для кого-то это было новое или давно забыто старое. Вот. Просто я хотела даже повторить, потому что хотела вам рассказать, что работая по нескольким вариантам поиска новых консультантов, то есть не только в соцсети, вы можете добиться очень больших результатов в нашей компании и тем самым быстро и эффективно получить результаты, построить свою структуру, развить лидерские качества и быстро дойти до желаемого уровня по доходам и статусе в компании нашей. Потому что рост будет колоссальный. Смотрите, если работать, допустим, хотя бы 3 варианта выбрать работы поиска новых консультантов. Только, не только интернет, допустим, возьмем интернет, соцопрос и объявление. То есть 3 способа мы взяли для себя. Вот, допустим, в интернете вы там каждый день делаете какие-то рассылки, да, ну, одного консультанта, если честно, вот скажу вам честно, у меня иногда вообще бывает загруженный день, но один все-таки находится в любом случае. Худо-бедно, да, один какой-то находится консультант. Теперь стало тепло, вышли на соцопрос. Ну, я думаю, каких-нибудь захудалых 18 человечков где-нибудь, я так взяла какие-то средние суммы, можно найти. То есть, выйдя на соцопрос, 5 человек за день, там, за часик какой-то насобирать вполне возможно. То есть, пускай вы 3 раза выйдете в неделю, допустим, на соцопрос. Уже каких-то 18 людей вы насобираете. Ну и плюс объявления. По объявлениям даже возьмем вот 15 новых консультантов. То есть, ну, пускай вы там тоже пару раз, раза 3, выйдете вечерком и поклеите эти объявления. Тем самым вместо 20 вот этих вот в интернете найденных людей, ну, может больше у вас находится, может меньше находится. То есть интернет-поиск новых консультантов – это, конечно, хорошее дело. Но если вы к нему присоедините еще хотя бы вот эти вот 2 варианта из выше мной рассказанных поисков новых партнеров, то вы увидите, как быстро вы будете расти и добиваться желаемых результатов. Ну и все рассказанное из лично мною опыта. То есть в компании я чуть больше 3 лет. Скоро вот закрою статус серебряного директора. Не хочу там хвастаться или что-то говорить, но команда растет. Вот. И хочу, чтобы вы тоже достигали новых статусов нашей компании, новых вершин и были как бы уверены в себе. И подходя вот к завершению обучения, я хочу вам сказать, что когда вот начинала я строить бизнес свой, я не сидела, не думала, хочу я там делать что-то или не хочу там. Я просто шла и делала. Сказала мне вот мой новый наставник там клеить объявления, ходила, клеила. Сказала проводить встречи, ехать в Ляховичи, ехала в Ляховичи, проводила встречи. Говорила там, садитесь, что вы сидите, вот берите ручку, идите в город на соцопрос. Все, шла в город на соцопрос. Да, всем так нужно. Всем нужно так строить изначально бизнес, потому что без рекрутинга бизнес невозможно построить. Вот, слушала во всем своего наставника. Советую и вам постоянно вот слушать своих наставников, прислушиваться к их мнению. Заставляйте себя систематически вот каждый день делать действия, которые приближают вас к вашей мечте. Слушайте и выполняйте то, что вам говорит вот ваш вот именно наставник. Он всегда говорит вам то, что вам в данный момент, он видит, как вы работаете, и он говорит вам, что вам в данный момент нужно делать. И вот в этом случае обязательно добьетесь успеха, когда будете слушать наставника.
И знаете, вот часто в ответ на мое предложение о возможности сотрудничества в нашей компании вообще отвечают, что вот это не мое, я не могу приставать к людям. Я отвечаю вот, ну, людям на такие вот как бы ответы, что это не мое, я отвечаю так: да, я понимаю, что это не твое. Конечно, лучше завести ребенка с утра в садик, бежать на работу, выслушивать от начальства там какие-то недовольства, постоянно лишать себя времени на госработе и постоянно слушать недовольного начальника. Вот, прибегать домой, готовить, кушать, и все продолжается опять так же самое. Ну, что можно сказать, когда люди не понимают? Вот, секрет вашего успеха прост. Не желайте, сидя на диване, а идите и делайте, делайте, делайте. Вот, на этом наша тема обучения пройдена. Надеюсь, тема была для вас полезна. Всем большое-большое спасибо за внимание. Хорошего вам вечера, больших достижений. И помните, что каждый день он неповторим. Сегодня был день, и он закончился, и вы его не вернете. Поэтому время ваше ценно. Не теряйте его, работайте. Всего хорошего.